Данный проект существует с марта 2014 года, уже пошел этому проекту третий год. Да, были некоторые технические неполадки в данном проекте, но они все решились, админы проекта все устранили и также выплачивают свои дивиденды. В этом проекте я с сентября 2014 года работаю по определенной системе. Система в чем заключается? Во-первых, я в этот проект заходил, когда была вот эта акция при сумме в 10 тысяч рублей. Рекомендую заходить либо от 5000 рублей, либо от 10 тысяч рублей. При входе от 10 тысяч рублей вы получаете огромнейшее количество бонусов. А в чем эти бонусы заключаются? Во-первых, вот давайте заходим в раздел комбинации. То есть, когда вы зарегистрируетесь в данном проекте, вам бесплатно дается одна зелененькая птичка. Вот вы заходите на 10 тысяч, так? Вы дополнительно получаете за счет того, что зашли на такую сумму, то есть 3 зеленых, 10 желтых, 2 коричневые птицы. Плюс вы еще получаете бонусом еще сверху 200%. То есть, вложив на 10 тысяч рублей, вы получаете 30 тысяч рублей. На это приобретаете птичек, то есть начиная красных и по убыванию. Также есть игровая зона, в которой вам показывается, сколько билетов вы получаете. То есть сейчас я вам покажу, вы поймете. Вот видите, когда вы пополняете на 10 тысяч, вы имеете право, возможность 30 раз прокручивать данную рулетку. И у вас есть возможность выиграть дополнительно 30 новых птичек. Сейчас дозагрузится до конца, я вам все покажу. Вот дозагрузился, то есть крутите рулетку и выиграете птички. Вот тут видно, вот что человечек, вот поэтому видно, что он пополнил 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. То есть он пополнил на 5000 рублей. И он получил возможность 15 раз прокрутить. Вот этот человек где-то, наверное, тоже тысяч на 5, на 10 пополнил. Видите, у него зеленая, коричневая, синяя, коричневая, даже красную даже выиграл. Молодец. Вот этот выиграл одну коричневую, в основном желтый и зеленый у него попадались, вот синюю также выиграл и коричневую. Но проект работает, в нем ничего такого сложного нету. Система очень простая, вы приобретаете птичек, они вам несут яйца, обмениваете их на серебро, потом обмениваете на рубли. В данном проекте я вам сейчас наглядно покажу, какое количество у меня птичек, чтобы вы понимали. В данном проекте у меня 250 зеленых, 255 желтых, 32 коричневых, 170 синих и больше 3000 красных. Ну, 3095 красных птиц. Не буду сейчас акцентировать внимание на расчеты. Если произвести все расчеты, все это сложить, то получаем, что мой ежедневный доход в день составлял бы более 110 тысяч рублей. Но это было бы слишком фантастически. Скажу реальные цифры, которые у меня выводятся. Ну, где-то от 2000 рублей. Самое большое в день выводил 13 600. Это самое большое. Ну, в среднем 2, 2,5, 3, 5, 6, 7. Каждый день по-разному. То есть зависит от активности моих рефералов. Показываю количество рефералов. У меня более 800 рефералов, то есть 251 уровень, 221 во втором, 76 в третьем, 124 в четвертом и 146 в пятом уровне. Есть активные, есть неактивные. Сейчас покажу по доходу серебра каждого из рефералов. Вот, пожалуйста, по доходу серебра, то есть больше всего зарабатывает человек, но он более активно, он работает в проекте. Вот вы сами видите, те, кто работает, вот уже 12 приглашенных, 1, 2, 1, 4, 3. Вот есть на 56 человек пригласил, 29 человек, 21 человек, ну и так далее. Запомните, еще раз повторяю простую истину, кто работает, тот всегда зарабатывает. Покажу наглядно выводы. Выводы в проекте идут каждую минуту, каждую секунду. На данный момент проект заплатил более 90, ну, почти 95 миллионов рублей он проплатил. В нем участников почти миллион человек, ну 908 тысяч человек, да. Сами смотрите наглядно, 22 рубля, 7 рублей, 37 рублей, вот 975 рублей вывели, 111, 255, 40, 55. 40, 168, 149 выведено.
6 рублей. То есть выводы идут, вот вы сами наглядно можете видеть. Под данным видео будет непосредственно ссылка на данный проект. Вы просто зарегистрируетесь, регистрация вас ни к чему не обязывает. Вы сами посмотрите, какие выплаты идут, в каких количествах и в какое время, и на какие кошельки они выводятся. На WebMoney, Payeer, Яндекс кошелек и так далее. В основном Яндекс кошелек, WebMoney, Payeer кошелек. Три основных платежные системы, на которые выводятся деньги.